Посмотрел, вот дошел сейчас до этого проекта нашего Росановска. Я ничего не понимаю там, честно говоря. Вот, кроме ламината и светильников, которых я увидел, больше я и ГКЛ, по-моему, до стены. Я больше не понимаю, что там делать. Мне нужна какая-то упрощенная раскладка, мне нужно написать как-то, я не знаю, стены такие, там, допустим, пол такой, как-то это все упростить. Просто там очень все сложно для меня. И я думаю, что просто вы человек образованный, наверное, и учились по этой тематике, да, и для вас это легко и понятно. Мне это очень сложно. Вот, я даже не понимаю там, как, что, то есть вообще для меня, в общем, густой лес. Может быть, вы для меня бы как-то упростили, просто какая краска, подоконник, там, цвет. Анна, добрый вечер еще раз. Анна, я посмотрел, вот дошел сейчас до этого проекта нашего Росановска.